Всем привет, с вами Зата. И сегодня я опять в конюшне вместе с Таней. У меня уже 200 подписчиков. Вы заметили, я перевела на 100 подписчиков, а теперь на 200. Давайте же поклоны за поклоны. Да, вот. То есть если ложь начинает тянуть, не срабатывает. Да, куда ты? Вот, понимаешь, вот. И тоже очень вот. То есть я срабатываю, да? Если надо, я сработаю сюда. Понимаешь, я сработаю вот сюда. Вот. Понимаешь, вот. Тоже.